Э -э -э. Вот, только а, вот только включил. Приветствую вас, Игорь. Рада вас видеть. Вы в Ледовом а я чаще всех. Вы, наверное, в ледовом чаще всех здесь, да? Сейчас нет. И по работе, и. Сейчас хоккей. нет. Сейчас нет. Сейчас нет. Да. Но магазин работает, у вас да. все нормально, там экипировка. Кстати, телефон и вот мы видим тут на бортах. Это ну, только ворота. Это ваши вины? Нет? нет. Не ваш ну, у вас также все в наличии. Клюшки, магазин находится да, да. в Хочешь да? зайти? Э, ну, кстати, сделаем обзор О, тоже. Я тебе покажу, там раритет у меня есть. Распаковка. обалдеешь. Да, интересные вещи Интересные, да. Хорошо. Образец 1930 -го года. Оу! Коньки фигурные. Ты Коньки, оригинал. Оригинал. Шкира, Немецкий наверное, стал. Оригинал. Да. Ну, шкира, натуральная. Сто да. процентов. Еще мягенькая такая сохранилась. Обалдеть. Благодарю. Вы видели наши видеоклипы со Стасом Ордынским? Видел. видел? Понравились, интересно. С Олегом. Замечательно, замечательно. Наука побеждать. Красивые клипы. Вы также, я думаю, со временем что-то покажете интересное. Да? Свои какие-то штучки прикольные. Девочки. Да, да. Иди... у вас их много, я думаю. Вы в какие на сколько лет, Игорь? С трех или четырех лет на коньках. Я думал, скажете, с пеленок. Ну да. Все-таки три-четыре года Не, вы. В Казахстане зим... очень зимы большие, поэтому а, там. Крепкие зимы, Конкретные, морозы. Да? да? Зимой хоккей, летом футбол. И вы начали. Вижуткий баскетбол, волейбол, теннис. А, и вы начали там? Да. В каком городе? О, Боже, ты сейчас мою биографию хочешь рассказать? Ну интересно. Да, нет, ну конечно. А. Ну, встали вы на коньки да, первый, раз. первый раз в 3-4 да, года, да. где-то на озере или Может, интересно. батя затягивал так, что аж кости ломило, чтобы они крепко держались. Папа привел не мусами. Мы мы сами. сами школьники, детвора. Ну 3-4 года это еще не школьники. А, еще не школьники. Ну вы помните, да, этот момент? Ну, конечно, да. Ну хотелось бы, чтобы узнали. На, и на дорогах, интересно, это, это же не просто. Дороги раньше так не убирали, они были укатаны. Ага. И, и на укатанных дорогах. Ну и катки заливали, естественно, и котка, короче, Всякое. Очень интересно. Следующий наш клип, Игорь. Сугроб, благодарю. на горке, когда делали, у нас был двухэтажный дом. Ну, это, да. и когда выходили, бураны такие на металли... С двухэтажный дом. Ага. И были, мы просто прихлопывали, заливали, и вот готовая горка. То есть Ты смотри. С и с брата вместе, и с брата. Ну, да. Благодарю вас. Следующий наш клип будет распаковка. Джерси, да, которые ждали а ничего, все. Научился, научился, это ну, этому искусству. Молодец. Конечно, ну и три год Так правильно, что ждите, правильно. следующий наш клип ну, будет. Распаковка Нет, я, Андрей, Джерси. Просто, Андрей, я просто тебе пообещал, что когда придет, я тебе покажу... Да, да, а ну, ты уже решил... И замутить... нам всем, конечно, да? об Обовязково Все, ждем распаковочку.